Я смогу, Чихару. Вот увидишь, смогу. Почему спрашиваешь? Чихару, понимаешь? Я восхищаюсь тобой. Аки! Видишь? Ты не ожидал, что у меня так хорошо получится? Это стиль Чихару. Не сдерживайся в начале. Не жди, пока рука полностью вытянется. В максимальной точке удара контактируй с абсолютной точностью. Это так называемый стиль Чихару. Обычное телосложение, но психика как сталь. Однако сталь Чихару начала трескаться.